Он пыль сметал и тряс в горсти. Возьми колчан, коня, невесту, лишь пепел сердца унеси в непопираемое место. Благослови и отпусти, уйти из жизни той долиной, где кроме Господи прости, есть только Господи помилуй. Он так боялся умирать, так замирал перед рассветом, что я не мог его назвать ни человеком, ни поэтом.